وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В предыдущей пятничной проповеди я рассказывал о событиях проявления самозабвенной любви Савада бин Газия к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Эти события подробно описаны в истории ислама. Он с победой вернулся с поля битвы, взяв в плен Халида бин Хишама. После битвы при Хайбаре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил его главным по сбору трофеев. Некоторые говорят, что это событие относится к Саваду бин Амару, однако большинство историков связывают это событие с Савадом бин Газия. Хазрат Мирза Башир Ахмад описал это событие следующим образом. Это была пятница 17-го дня месяца Рамадан, 14 марта 623 года по хиджре. Утром мусульмане совершили намаз. Они поклонялись и простирались вниз в открытом поле. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, произнес хутбу о джихаде. Когда рассвело, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, построил мусульман в ряды, указывая своей стрелой, что им делать. Когда он строил их, Хазрат Савад вышел немного вперед из своего ряда. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, своей стрелой указал ему, что он должен вернуться в свой ряд. Однако получилось так, что деревянная часть стрелы коснулась груди Хазрата Савада. После этого, обратившись к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, он смело сказал: «Бог не спаслал вас с истиной и справедливостью, но вы несправедливо ткнули меня своей стрелой, я настаиваю на возмездии». Сподвижников охватил шок, однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с милостью сказав: «Хорошо, Савад, ты можешь ударить меня стрелой», и он поднял свою рубашку на уровень груди. Савад шагнул вперед и с огромной любовью поцеловал грудь посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, улыбнувшись, спросил его: «Для чего ты задумал этот план?» Он дрожащим голосом сказал: «О посланник Аллаха, враг перед нами, я не могу сказать, буду ли я жив, вернусь ли я или нет. Поэтому я имел желание до своего мученичества дотронуться до вашего благословенного тела». Хазрат обетованный реформатор написал, что это событие произошло не при битве при Бадре, а незадолго до смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха.
Хазрат Обетованный Реформатор написал, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, почувствовал приближение своей смерти, он собрал всех своих сподвижников и сказал: «Посмотрите, ведь и я человек, подобный вам. Вполне возможно, что и я совершал ошибки в соблюдении ваших прав, либо, вполне возможно, причинил какой-то вред кому-то из вас. Я не хочу, чтобы вы требовали этого от Аллаха после моей смерти. Поэтому, если я причинил кому-то вред, он может сейчас спросить с меня за это». और मैंने तुम में से किसी को नुकसान पहुंचाया, अब बजाय इसके कि मैं खुदा ताला के सामने ऐसे रंग में पेश हूँ कि तुम मुद्दई बनो। Сподвижники очень сильно любили посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и можно представить себе ту боль, которую они чувствовали, услышав такие слова. После этих слов они зарыдали так, что не могли даже разговаривать. Один из подвижников поднялся со своего места и сказал: «Вы сказали, пусть тот, кому вы причинили вред, отомстит вам». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Да, я так сказал. Теперь поскорее расскажи, какой вред я причинил тебе». Сподвижник сказал: «Однажды во время битвы вы проходили сквозь наши ряды и своим локтем сильно задели мою спину, поэтому я хочу отомстить вам за это». Услышав эти слова, некоторые сподвижники в гневе вынули свои мечи из ножен. Они сказали: «Если бы среди нас не было посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, мы изрубили бы тебя на мелкие куски». Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повернул к нему свою спину и сказал: «Подойди ближе и ударь меня своим локтем по спине». Он сказал: «О посланник Аллаха, моя спина в то время была голой». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к сподвижникам, сказал: «Приподнимите мою рубаху». Сподвижники приподняли его рубаху, и этот сподвижник, продвинувшись вперед с рыданием и дрожащими губами, поцеловав его обнаженную спину, сказал: «О посланник Аллаха, я ваш слуга, как я могу мстить вам? Из ваших слов я понял, что ваши дни уже на исходе, и поэтому я хотел поцеловать ваше благословенное тело, которое Всевышний Аллах сделал совокупностью всех благословений. Мы готовы пожертвовать всем ради вас, а то, что вы когда-то задели меня своим локтем, это был всего лишь предлог, чтобы поцеловать ваше благословенное тело». После этого сподвижники, которые гневались на него, стали завидовать ему. Они стали задавать себе вопрос, почему они не получили возможности поцеловать благословенное тело посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он был тем наставником, который являлся совершенным образцом в каждой сфере жизни. И такого примера невозможно найти в жизни других пророков. О том, каким был секретный пароль сподвижников в битве при Бадре, Урва бин Зубайр повествует: секретным паролем мухаджиров был «О сыновья Абдуррахмана». Секретным паролем племени Хазрач был «О сыновья Абдуллы».
паролем племени Аус, о сыновья Абдуллы. मुस्लिम फरमाते हैं कि वो शख्स था जो हमारा हादी और रहनुमा था, यानी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने अपनी ज़िंदगी के हर शोबे Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, называл своих всадников всадниками Аллаха. और किसी नबी में नहीं मिल सकती। В одном из повествований говорится о том, что секретным паролем для всех были слова «О Мансур, убей их всех». जंग बदर में सहाबा का शियार यानी निशान का नारा क्या था, इस बारे में आता है कि हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर से रवायत है कि जंग वाले दिन मुहाजिरीन का शियार या बनी अब्दुर्रहमान था और कबीला खजरज का शियार Еще в одном из повествований говорится о том, что секретным паролем ансаров было слово «Ахад», а у мухаджиров слова «О сыновья Абдуррахмана». घुड़सवारों को खैलुल्लाह का नाम दिया था। एक रिवायत Эти секретные пароли были введены по причине того, что стояли темные ночи, и для того, чтобы в такой ночи сподвижники могли узнавать друг друга. एक रिवायत में है कि ग़ज़वा बदर में अंसार मदीना का शियार, ये जैसे कि मैंने बयान किया, निशान या नारा आहद आहद था, जो इसलिए मुतय्यन किया गया था कि रात के अंधेरे में या बेहद घुमसान की लड़ाई में इस नारे से पहचाना जा सके कि ये अंसारी हैं। इसी तरह मुहाजिरीन मुसलमानों का शियार या नारा या बनी अब्दुर्रहमान था। О том, какие наставления давал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время войны, повествуется, что сначала посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сам лично выпрямлял ряды своих войск и затем говорил: «Не нападайте, пока я не прикажу вам. Не тратьте напрасно стрелы и выпускайте их только тогда, когда враг приблизится к вам. Вынимайте мечи из ножен только тогда, когда враги подойдут к вам близко». Еще в одном из повествований говорится, что сначала он призывал к джихаду, терпению и говорил: «Всевышний Аллах удаляет трудности того, кто проявляет терпение во время бедствий и печали». Еще в одном месте сообщается, что сначала посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, воздал хвалу Всевышнему Аллаху и затем сказал: «Я призываю вас к тому, к чему призывал меня Всевышний Аллах. Я запрещаю вам то, что запрещал мне Всевышний Аллах. Он велик и призывает вас к истине». मुसीबत के वक्त सब्र करने से अल्लाह ताला परेशानियां दूर फरमाता है। Он одаривает благородных людей высокими степенями. Он любит истину. Он одаривает благородных людей теми степенями, которыми Он обладает. И эти благородные люди опережают друг друга в этих степенях. Сегодня вы находитесь на одной степени истины. Всевышний Аллах принимает от вас только то, что делается ради обретения Его довольства. अल्लाह ताला जो बुजुर्गों बरतर है, वो तुम्हें हक का हुक्म देता है, वो सच्चाई को पसंद करता है। Всевышний Аллах удаляет печаль и трудности того, кто проявляет терпение во время бедствий. Благодаря терпению вы обретете спасение в будущем мире. Среди вас находится пророк Аллаха. Он предостерегает вас. Вы должны стыдиться Аллаха. Бойтесь совершать такие деяния, из-за которых вы окажетесь под гневом Всевышнего Аллаха. सख्ती के मुकामात में सब्र ऐसी चीज़ है जिससे अल्लाह गम को दूर कर देता है, दुख से निजात देता है। आखिरत में उसके साथ निजात पाओगे, इसके साथ निजात पाओगे, यानी सब्र दिखाने के लिए। तुम में अल्लाह का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद है, वो तुम्हें डराता है और हुक्म देता है Всевышний Аллах изрекает: कि वो तुम्हारे मामले में किसी ऐसी चीज़ से आगाह हो जो उसकी नाराज़गी का सबब बने। अल्लाह ताला फरमाता है, लमक़्तुल्लाहि अकबरो। «Несомненно, отвращение Аллаха к вам было больше, чем ваше отвращение к друг другу».
совершайте те деяния, которые приказывает совершать Всевышний Аллах. Он показал вам свои знамения и одарил вас уважением после унижения. Поэтому крепко держитесь за подол Всевышнего Аллаха, чтобы Он был доволен вами. Вы должны пройти через эти испытания, и после этого вы будете достойны обрести довольство и прощение Всевышнего Аллаха, которые Он обещал вам. Он правдив в своих обещаниях и суров в своем наказании. Я и вы находимся в партии Всевышнего Аллаха, который является самосущим и средством жизни для других. Мы молимся Ему о том, чтобы Он даровал нам победу. Мы держимся за Его подол, уповаем на Него и возвращаемся к Нему. Да простит Всевышний Аллах нас и всех мусульман. В битве при Бадре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, запретил убивать некоторых людей. Хазрат Ибн Аббас повествует: в день битвы при Бадре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Люди из племени Бану Хашим и некоторые другие люди приняли участие в этой битве под принуждением, поэтому не убивайте их, если они вам повстречаются. Если кто-то из вас встретится с Абу Бахтри, то не убивайте его. Если кто-то из вас повстречает Аббаса бин Абдуль-Мутталиба, дядю посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, то также не убивайте его, поскольку они приняли участие в битве не по своей воле». Услышав об этом, Абу Хузайфа бин Утба сказал: «Разве мы оставим в живых Аббаса, в то время как мы убиваем своих отцов, сыновей и других родственников? Клянусь Богом, если я встречу Аббаса, я обязательно убью его». Когда эти слова дошли до посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к Хазрату Умару, он сказал: «О Абу Хафс, неужели по лицу дяди пророка ударят мечом?» Хазрат Умар ответил: «Разрешите отрубить голову тому, кто сказал это. Клянусь Богом, Абу Хузайфа проявил свое лицемерие». Позднее Абу Хузайфа говорил, что эти его слова всегда беспокоили его. Он говорил, что искуплением за это может стать только его мученическая смерть. Он обрел мученическую смерть в битве при Ямаме. Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: в армии курайшитов были некоторые люди, которые не пришли с удовольствием участвовать в этой кампании. Скорее, они пришли только под давлением вождей курайшитов. Также в этой армии были и такие люди, которые в трудное для нас время великодушно обошлись с нами, когда мы были в Мекке. Мы обязаны отплатить им за их благосклонность. Таким образом, если мусульманин подчиняет себе какого-то из таких людей, он не должен причинять ему никакого вреда. Среди людей, относящихся к первой категории, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, особо упомянул имя Аббаса бин Абдуль-Мутталиба. А среди людей, относящихся ко второй категории, он упомянул имя Абуль-Бахтари, и он запретил их убивать. Однако ход событий принял такой неизбежный оборот, что Абуль-Бахтари не удалось спасти от смерти. Тем не менее, перед смертью он узнал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, запретил его убивать. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, удалился в свою палатку и снова погрузился в молитвы. Хазрат Абу Бакр также сопровождал его, и группа ансаров под командованием Саада бин Муаза была расставлена вокруг палатки, чтобы стоять на страже. Хазрат Ибн Аббас повествует о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в день битвы при Бадре находился в своей круглой палатке и молился со словами:
«О Аллах, я напоминаю тебе о твоем обещании и прошу тебя о его выполнении. О Аллах, если сегодня эта группа мусульман погибнет, то на земле не останется никого, кто будет поклоняться тебе. Увидев беспокойство посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Абу Бакр взял его за руки и сказал: «О посланник Аллаха, достаточно, вы уже много молились своему Богу». В этот момент посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был облачен в доспехи. Он вышел из палатки и произнес следующие слова из священного Корана. «Побеждено будет сборище их, и обратятся они спинами. Более того, час обещания им, и час тягчайший и горчайший». Хазрат Абдулла бин Аббас повествует со слов Умара бин Хаттаба. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнал, что численность армии неверных составляет 1000 человек, в то время как количество мусульман было 313 человек. Обратившись лицом к Кибле, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подняв свои руки, сказал: «О Аллах, выполни свое обещание, которое Ты дал мне. О Аллах, одари меня тем, что Ты обещал мне. О Аллах, если сегодня эта группа мусульман погибнет, то на земле не останется никого, кто будет поклоняться Тебе». Он повторял эти слова, подняв свои руки, и его накидка спала с его плеч. Хазрат Абу Бакр поднял его накидку и снова накинул ее на его благословенные плечи. Он обнял его сзади и сказал: «О посланник Аллаха, вы уже достаточно помолились своему владыке. Он обязательно выполнит свое обещание». После этого был ниспослан аят, «Когда взывали вы о помощи ко владыке вашему, и он ответил вам: я, помогающий вам 1000 ангелов, следующих один за другим». Это повествование взято из книги хадисов Муслима. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: «После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, удалился в свою палатку и снова погрузился в молитвы. Хазрат Абу Бакр также сопровождал его, и группа ансаров под командованием Саада бин Муаза была расставлена вокруг палатки, чтобы стоять на страже. Через короткое время на поле боя поднялся шум, который свидетельствовал о том, что курайшиты начали полноценную атаку. В то время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обильно плакал и молился перед Богом с поднятыми руками. Он с крайней болью говорил: «О мой Бог, выполни свои обещания! О мой Учитель, если сегодня эта группа мусульман будет уничтожена на поле боя, то не останется никого, кто бы поклонялся Тебе на этой земле». В это время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился в состоянии такой агонии,
что иногда впадал в прострацию, а иногда вставал, чтобы воззвать к Богу. Накидка посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, неоднократно спадала с его плеч, и Хазрат Абу Бакр снова и снова поднимал ее и клал ее на его благословенные плечи. Хазрат Али повествует, что во время битвы, всякий раз, когда он вспоминал о посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он бежал к его палатке, и всякий раз он находил его плачущим. Он также слышал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, постоянно повторял слова: «О мой вечно живой Бог! О мой животворящий Учитель!» Хазрат Абу Бакр был сильно встревожен таким состоянием посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и иногда невольно произносил: «О посланник Аллаха! Пусть моя мать и отец станут жертвой за вас. Не волнуйтесь, Аллах обязательно выполнит свои обещания». Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, продолжал постоянно молиться, плакать и стенать согласно пословице: «Кто больше знает, больше боится». Поэтому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, постоянно молился и рыдал. Разъясняя, что означает упование на Аллаха, Хазрат Обетованный Реформатор сказал: в битве при Бадре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стал выстраивать своих сподвижников в ряды. Он указал каждому из них его место в ряду. Затем он отошел от них и стал молиться на возвышенном месте. То есть сначала он выстроил ряды сподвижников, дал им наставления и затем стал молиться на возвышенном месте. Это и называется упованием на Всевышнего Аллаха. То есть сначала он использовал все средства и только после этого стал молиться. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: в Священном Коране многократно дается обещание о победе над неверными. Однако во время первой битвы мусульман, битвы при Бадре, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, молился и рыдал. Из его уст вышли слова: «О Аллах, если Ты позволишь погибнуть этой общине из 313 человек, то тогда никто не будет поклоняться Тебе вплоть до судного дня». Когда Хазрат Абу Бакр услышал эти слова, он спросил его: «О посланник Аллаха, почему вы так сильно волнуетесь об этом? Ведь Всевышний Аллах твердо пообещал вам победу над ними». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Да, но я учитываю также его качество, как самодостаточность. То есть Всевышний Аллах не обязан выполнять свое обещание». Всевышний Аллах самодостаточен, поэтому всегда нужно бояться Его. Во время своих молитв в палатке посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, внезапно вздремнул. Затем он проснулся и сказал: «О Абу Бакр, возрадуйся! Пришла помощь от твоего владыки. Посмотри, пришел ангел Джабраил, держа лошадь за узды, и ее ноги были в пыли». Это повествование взято из книги Сират ибн Хишама. Еще в одном месте повествуется о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Радуйся, о Абу Бакр! Это ангел Джабраил в желтом тюрбане. Он находится между небом и землей и держит в узде своих лошадей. Он спустился на землю и исчез из поля моего зрения. Однако потом он появился еще раз, ноги его лошадей были покрыты пылью. Он сказал мне: ты молился Богу, и к тебе пришла помощь от Него». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, лично принимал участие в битве при Бадре.
Он назначил Зубейра ибн Аввама командующим правым флангом своего войска. Он также назначил Мигдада бин Амара командующим левым флангом своего войска. Кейса бин Аби Саса он назначил командующим своей пехотой. Сам он был во главе всего войска. Он находился в передних рядах своего войска. Он наставлял свои войска и призвал их поступать согласно его наставлению. Он говорил им, что они не должны двигаться вперед без его приказа. Он наказывал им экономить стрелы и не выпускать их до тех пор, пока враг не приблизится к ним. Его мольбы в палатке были до начала военных действий. Некоторые люди, читая об этом, могут подумать, что сам он не принимал участия в битве. Однако он лично принимал участие в битве и молился до ее начала. Благодаря его мольбам Всевышний Аллах ниспослал ангелов ему на помощь. Хазрат Али о личном участии посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в битве при Бадре сказал: «Мы всегда искали защиту для себя возле посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он был близок к врагу, он воевал лучше всех муджахидов». Когда курайшиты установили свой лагерь в местности Бадр, они отправили Умара бин Вахаба узнать численность войск посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Умар на своей лошади сделал круг вокруг войска мусульман и, вернувшись назад, сказал: «По-моему, их около 300 человек». Затем он снова сел верхом на лошадь и отправился узнать о том, есть ли у мусульман дополнительные войска в укрытии. Он долго ездил и затем, вернувшись назад, сказал: «Я не нашел у них войск в укрытии. О племя курайшитов! Я вижу, как они опускаются на вас, подобно смерти. Я заметил, что на ясрибских верблюдах восседает смерть, а не люди. У них нет средств защиты, у них нет убежища, кроме их собственных мечей. Ни один из них не будет убит, пока он не убьет хотя бы одного из нас. Если они убьют столько же наших людей, сколько их самих, какое мы тогда получим наслаждение от жизни? Поступайте так, как вы считаете лучше, однако я уже высказал свое мнение». Услышав его мнение, Хаким бин Хазан подошел к Утбе бин Рабия и сказал: «Вы почтенный вождь курайшитов. Сделайте так, чтобы эти люди вернулись обратно. Мы дадим вам выкуп за убийство Амара бин Хазарми». Утба ответил: «Я согласен, но сначала сходи к сыну Ханзала». Ханзал – это отец Абу Джахля. Хаким бин Хазан пришел к Абу Джахлю и сказал: «Меня отправил к тебе Утба. Он даст тебе выкуп, ты же отправляйся обратно на родину курайшитов». Абу Джахль сказал: «Утба очень испугался, увидев Мухаммада. Он трус. Клянусь Аллахом, мы не вернемся до тех пор, пока Аллах не разрешит наш спор между нами и Мухаммадом. Утба удерживает нас от войны с мусульманами, потому что он знает, что мусульманские войска перед нами подобны траве перед ртом верблюда. Кроме того, сын Утбы тоже стал мусульманином, поэтому он не хочет воевать с мусульманами». Абу Хузайфа, который был сыном Утбы, в это время находился в войске мусульман. Когда Утба узнал о том, что Абу Джахаль обвиняет его в трусости, он сказал: «Скоро Абу Джахаль узнает, кто из нас трус и кто испуган». Хазрат Мирза Башир Ахмад написал об этом. Однако в это время была явлена удивительная картина Божьей силы. Расположение обеих армий было таково, что в глазах курайшитов мусульманская армия казалась более чем вдвое больше своей фактической численности. Из-за этого неверующие были охвачены сильным страхом.
के ये बेटे हज़रत अबू हुज़ैफ़ा थे जो मुसलमानों की तरफ से मैदान बदर में मौजूद थे। जब उत्बा को अबू जहल की С другой стороны, армия курайшитов в глазах мусульман казалась меньше их действительной численности, и благодаря этому мусульмане были укреплены большей уверенностью. Курайшиты пытались увидеть истинный размер мусульманской армии, чтобы успокоить сердца тех, кто был напуган этим. С этой целью вожди курайшитов отправили Умайра бин Вахаба объехать на коне всю мусульманскую армию, чтобы выяснить ее реальную численность и узнать о том, было ли у нее какое-либо скрытое подкрепление. Поэтому Умайр сел на коня и объехал мусульманскую армию. Но при этом он увидел на лицах этих мусульман такой благоговейный трепет, решимость и бесстрашие перед лицом смерти, что вернулся назад, охваченный безмерным страхом, и, обратившись к курайшитам, сказал: «Я не смог обнаружить никакого скрытого подкрепления. Но, о отряд курайшитов, я был свидетелем того, что в мусульманской армии на седлах верблюдей сидят не мужчины, а скорее на них восседает смерть. Разрушение восседает на спинах верблюдей с Ясриба». Когда курайшиты услышали эту новость, волна беспокойства покатилась по их рядам. Сурака, пришедший в качестве их поручителя, был настолько поражен благоговением, что сбежал после своего исцеления. Когда люди попытались удержать его, он сказал: «Я вижу то, чего не видите вы». Когда Хаким бин Хизам услышал мнение Умайра, он в отчаянии пришел к Утбе бин Рабие и сказал: «О Утба, в конце концов, это возмездие за Амара Хазми. Ты желаешь добиться этого от Мухаммада, потому что он был твоим сообщником. Разве не было бы лучше, если бы вы заплатили выкуп его наследникам и повернули назад вместе с курайшитами? Ты всегда будешь известен под добрым именем». Утба, который сам был напуган, не мог желать ничего лучшего, и он сразу сказал: «Конечно, я согласен, Хаким. Мы все-таки родственники с мусульманами. Разве будет правильно, если брат поднимает меч на своего брата, а отец на своего сына? Иди к Абуль-Хакаму, то есть Абу Джахлю, и изложи ему эту идею». Затем Утба сел на своего верблюда и начал по собственной воле убеждать людей и говорить: «Это неправильно воевать против родственников. Мы должны повернуть назад и оставить Мухаммада на произвол судьбы и позволить ему самому уладить свой вопрос с племенами Аравии. Посмотрим, что получится. А ведь это не так-то просто. Наша задача — бороться с мусульманами, потому что даже если вы назовете меня трусом, хотя я им не являюсь, я вижу людей, которые жаждут выкупить смерть». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, издалека заметил Утбу, он сказал: «Если и есть кто-то из армии курайшитов, кто обладает некоторым благородством, то это, безусловно, всадник на этом красном верблюде. Если эти люди прислушиваются к его советам, это пойдет им на пользу». Однако, когда Хаким ибн Хизам подошел к Абу Джахлю и представил ему это предложение, можно ли было ожидать, что этого фараона своего народа уговорят на такое? Он немедленно возразил: «Ну-ну, теперь Утба начал видеть своих родственников перед собой». Затем он призвал Амара Хазарми, брата Амира Хазарми, и сказал: «Ты слышал, что говорит твой союзник Утба? Особенно в то время, когда возмездие за твоего брата в наших руках».
Глаза Амира от ярости налились кровью, и согласно арабскому обычаю, он сорвал с себя одежду и, обнажившись, начал кричать: «Горе Амру, за моего брата не мстят! Горе Амру, за моего брата не мстят!» Этот крик пустыни разжег огонь вражды в сердцах курайшитов, и печь войны разгорелась в полную силу. После этого началась битва. Об этом, иншаллах, я расскажу в следующий раз. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر